пришли в мастерскую слуха по причине того, что мой ребенок не слышит. Выяснилось, что он может слышать, проверили его на аппаратах. Я очень довольна этим. С рождения говорят, как бы врожденное это, а наши врачи на это закрывали глаза на каждой комиссии. И оказалось, нас направили уже сюда, уже после того, как мы лежали в больнице, болели. Направили сюда. Нам проверили, оказывается, мы вообще не слышим уже и на второе ухо. Он говорит, он научился читать по губам, он считает, он в школе учится на отлично. Скажи, я Арсений, мне 8 лет. Давай. Я Арсений 8 лет. Сейчас ему пробовали, одевали аппарат, он уже довольный, счастливый, улыбается. Что могу пожелать другим родителям, что если их ребенок не слышит, нужно не бояться обращаться куда-то, держаться, пробиваться, идти дальше, не останавливаться.